Епископ Вениамин Милов. Письма из Владимира. Дорогие, не посетуйте на меня за то, что в этот раз, может быть, неудовлетворительно напишу по поводу ваших запросов и желательных установок в духовной жизни вашей. У меня сейчас что-то похоже на ишас, да и к тому же ежедневно умирая, ожидаю своей очереди, на языке тех лет это означало ожидание ареста, лечение, нервничаю и впадаю моментами в мысленный хаос и смятение. Все-таки, как Бог поможет, попробую погревать с вами вашими скорбями, которые сразу втеснились в мою душу, как свои собственные. Знаете, принцип жизни основной есть всегда безостановочно делаться лучше. Для этого надо ясно представлять себе, куда же восходить, что за высшая ступень, на которую подлежит взойти. В вере у вас есть зародыш, теперь как же его развивать? Больше надо прилагать тщательности и усердия к молитве, полнее познавать предметы веры, Бога, будущую жизнь, способы сочетания свободы воли с благодатью Божию и из прочитанного делать практические выводы к себе. Все ли у вас здесь благополучно? Затем всегда надо считать своим минусом нашу общую немощь, неотрешенность от наклона к чревоугодию, славе, имуществу. Равно необходимо прямо жаждать силы Божией, которая помогла бы нам терпеть людей с их пренеприятными подчас свойствами души и выходками. Что касается борьбы с собой, то она должна затрагивать прежде всего область нашего ума. Здесь молитвой к Спасителю следует пресекать помыслы, подмывающие нас на раздражение. Кратко, в душе следует хранить 3 состояния – любовь, воздержание и молитву. Причиной всяких скорбных происшествий в жизни должно считать себя. Скорби для нашего личного воспитания в смирении и самопознании допускаются Богом. В горе печалющие нас посланные Богом учителя, а мы ученики. За свою болезненность восприятия тяжкого вернее всего обвинять себя и говорить себе: «Святому и тяжкое не вредит, а мне-то как пригрустно. Значит, я, Господи, великий грешник». Скажете так, защекочут слезы в горле от самоукорения, и на душе сразу просветлеет. Питание упрощайте. Наконец, храните еще одну мысль. Раз человеку не хватает силы самому заколоть себя в отношении пристрастий, он неизбежно должен терпеть невольные муки, чтобы отрешиться от страстного горения. Мы воспринимаем силу существа Божия в меру страдания ради Христа, в меру подвига смирения пред Богом и послушания Ему. Так как мы не стараемся угождать Богу, то сами закрываем себя от существенного действия Божия и не знаем Бога. Несмотря на это, по одной вере надобно творить молитву, дела любви, всетерпящие воздержания, чтобы объять жемчужину Христа чувствами сердца. О себе скажу, живу я сегодняшним днем. Во время писания письма от боли чуть не потерял сознание. Коснулся брюшины, полагаю, что ничего. Как вдруг ток боли отдался в спинной области с такой страшной силой, что я выронил ручку и долго лежал. Благодарю за заботы обо мне. Если Господу угодно сохранить меня, тогда хотел бы вас лично обоих увидеть и жажду того от всего сердца. Но сейчас страшно двигаться. В будущем лучшее сам Бог покажет. Тогда, если благословит Бог, соутешимся общую верою. Благословение Божие призываю на всю вашу семью.